Сейчас покажу, что у нас за окном. Посмотрите. Пришла просто черная туча. Не знаю, будет ли у нас ураган или нет. Его вообще обещают. Сильный ветер, очень сильный ветер обещает, такой ураганный. Все почернело. С той стороны вроде более-менее светло. Здесь прям оттуда идет чернота. Природа притихла. Ничего не колышется. Ветра практически нету. Все прям тихо-тихо. И вот такая чернота. Не знаю, буду следить, посмотрю, что дальше будет. Поднимается ветер. Там вдалеке песчаная буря началась. Поднимается песок. Поднимается ветер сильный. Сверкает. Там песчаная буря вдалеке. О, песок поднимается, вся пыль поднимается кверху. Ух ты, какой ветер поднимается. Ой, мама! Наконец-то долгожданный дождь. Смотрите, что у нас творится. У нас ураганный ветер. Просто ураганный. Все сносит. Сильнейший ливень. Невозможно снимать, все заливает дождем. Сильнейший ветер. Ребят, у нас ураган, сильный дождь, у меня затопило весь балкон. Сейчас вот, смотрите, взяла, сейчас буду все убирать. Взяла полотенце, буду полотенцем все собирать, всю воду. Все льется отовсюду. Блин, просто вот так ручьем льется вода. Смотрите. Сверху с соседнего балкона у меня просто льется. Ручьем оттуда. Видно, там тоже залило. И у меня льется. И я и собираю здесь воду эту. Смотрите, сейчас я вам покажу, сколько я уже воды набрала. Смотрите, сколько у меня в тазике воды. Видно, нет? Все. Смотрите, сколько. Это пипец просто. И она льется и льется сверху, с балкона. С соседнего верха. Я думала, это меня здесь заливает, вот отсюда. Оказывается, меня заливает с верхнего балкона еще к тому же. Сейчас еще как бы на кухню, чтобы не прошло это все. А ливень не заканчивается. Вы видите, что творится? Это вообще... Вот отсюда все течет. Все.